Канал Сарбас, всем привет! Сегодня у нас на обслуживании 7А двигатель в кузове Короны. Но хочу показать один такой нюансик. Любая машина будет ломаться. Ну кроме Тойоты, божественная Тойота. Тойота! Сейчас я его приближу, чтобы его видно было. Вот смотрите, типичная ситуация. Проворачиваем двигатель, да? И вот слышим вот такой скрип ремня. Как повозка. Вот, слышите? Слышно, да? А теперь внимательно давайте посмотрим, откуда этот скрип. Обращаем внимание вот сюда, на пространство между зубов и ремнем. Вот смотрите, я туда-сюда смещаю. Оба. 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 Вот, видите? Как минимум, либо ремень сносился, либо уже зубья выедены. Вроде как бы ничего не предвещает, но об этом скрипе нужно задуматься. Вот, видите? На каких-то автомобилях, типа маркообразных, эта вещь создает очень хороший шум. Причем шум подшипника натяжителя. На определенных оборотах все это в резонанс выходит. Здесь как бы я не слышал. Здесь с другим борьба. Ну, такая вещь. Сейчас подойдем в другой автомобиль, как раз такого же плана стоит. Посмотрим, что там. Вот подошли. Другой автомобиль тоже приехал к нам на работы, на обслуживание. Вот послушаем, что у него. Видите, вот здесь это все минимально. Вот. Видите? Движение зубов. И звука этого нет. Вот проворачивание. Нет звука. А там есть.